средние, есть такие побольше. Такая. Это, знаете, вот наподобие рижского бальзама, только это Швеция, там другие травы, там такие скандинавские травы. Типа рижского бальзама, но рижский бальзам там, ну, немножко такое, как десерт больше, а здесь прям такое хорошее. Кращий Егермастер, там 56 трав, там еще находятся хвойные экстракты, можжевельник, там сосновый, хвойный, а это профилактика инфаркта, инсульта, то есть укрепляет сосуды. Ну, если вы можете купить там, я не знаю, сколько он стоит, ну, сколько же он там стоит, я не знаю. Но он такой по вкусу. Вот Егермастер, он такой, знаешь, прям елкой пахнет с рота такой вот. Ну, там 56 трав, конечно. Ну, вот мне просто зрительница с Германии, то мы брали Егермастер. Егермастер или Альцмастер.